Прости ему сарказм всеобщий, иронию неясность тем. Он, как и ты, судьбе не ропщет и избегает мизансцен. Как я сочувствует эпохе и знает что-то наперед. А что есть хорошо и плохо, никто порой не разберет. Себя не осознав изгоем, здесь коренным, увы, не стать. Пойдешь направо, волк завоет, налево дернешь, плачет мать. Зато посеешь гордость духа, печаль и бренность бытия. Обрастает чуткость слуха, и он и ты, сказал бы я.